Украинформ ТВ с места событий. Мы находимся на Майдане Незалежности, а точнее у станции метро Крещатик возле ее входа. Здесь мы видим, собираются люди, в основном это пенсионеры. Пока не удалось узнать причину, по которой собираются. Организаторов нет, милиция на вопросы не отвечает старается удерживаться от комментариев. Вот, да и в принципе люди говорят, что они не знают кто, зачем и куда, но все знают точно, что их считают и платят им деньги. 50 гривен вроде бы как говорят. Пока сложно подтвердить эту информацию, но люди собираются.